Впереди железнодорожный переезд. Покидаю я поселок Сахарный завод. Сначала он меня приятно удивил. Потом он меня очень сильно разочаровала работа администрации. Ну да ладно, у меня моя машинка, как говорил мой друг Санал с Калмыкии, машина стучит копытами, она Через очень 300 здорова. метров поверните направо. Вот и я уезжаю, вот такая церквушка здесь еще есть. Вот и я покидаю эти края. Как там в фильме «Брата» было. А куда едешь-то? В Москву.